Ах, как бы мне хотелось, хотя бы ненадолго, оказаться на сцене, стать частью их мира. Вот если бы... Зажегся свет, и занавес открыт, и страха больше нет, хоть сердце так стучит. Его тепло дарю я, плача и смеясь, на сцене, где мечта сбылась. Да, сбылась, да, сбылась. Я косплеер, яркие костюмы, балы, сражения, пустая игра, но в этих играх больше нет. Мы в героях ищем свое отражение, пусть не в лице, а в душах их найдем мы ответ. На сцене, где зажегся свет, я косплеер. Эй, ты чего совсем сдурела? Среди гримерки и запела. На сцене выступать собралась, с твоим дефектом размечталась. Знай свое место, вот, подшей. А мне погладь. А мне побрей. Друзья, у нас есть претендент. Вступить желает наш косбенд. О боже, вот же идиот! Он что, одет наоборот? А где осанка? Где улыбка? Да он природная ошибка! Да ты никто, да ты урод, коль ходишь задом наперед. Отныне роль твоя проста, исполнишь ты косплей куста. Эй ты, девчонка-костюмер, найди ему его размер. Послушай, кем же надо быть, чтобы этой ведьме угодить? Хм, ты не грудастая девица, и посему изволь трудиться. Шить, гладить, реквизит таскать и наш роскошный сад играть. Эх, красотой мать природа меня обидела, урода. Но ты чего грустишь напрасно? Ты с ног до головы прекрасна. Я злобных тех девиц пугаюсь, как их увижу, заикаюсь. На сцену выйти, вот беда, мне здесь не светит никогда. Ну что ты нюни развела? Создай свой клуб и все дела. И позови простых людей, не грудь с ногами от ушей, чтоб в них был истинный талант, а не на попе красный бант. Ну да, сейчас случится чудо, они придут из ниоткуда. Как думаешь, они не врут, что без вопросов всех берут? Вступить в их клуб я был бы рад. Я ненавижу этот сад. Ну где ты видела такое? От претендентов нет отбоя. Ага, деревьев авангард, и мы штурмуем Изенгард. Нам запретили появляться, а вдруг народ начнет пугаться? Сказали мне с такой рожей, в таксе Дамаске я не гожий. Я дома смело шел на льва, а тут я глупая листва. О, как они несправедливы! На самом деле я красива, и раз нельзя мне снять наряд, меня послали прямо в сад. Героя я хотел сыграть, к овайным девкам приставать. Хоть я не вижу ни черта, быть трюкачом моя мечта. Увы, не смог я стать артистом и стал эксгибиционистом. Таким, как мы, пора признать, нельзя на сцене выступать. Сдаетесь, но вся жизнь в борьбе, а не в покорности судьбе. Кого волнуют эталоны? Мы утвердим свои законы. Ура! Как здорово! Мы команда. Чтоб боевой дух не развеять, решим, что будем мы косплеить. Хочу про драки и про кровь. Про рыцарей и про любовь. Про мир, исполненный чудес. Чтоб про людей, а не про лес. Я плохо смыслю в жанре этом. Придется нам просить совета. А раз другого нет пути, мне нужно к Урии пойти. Раз, два, три, четыре. Спину прямо, плечи шире. Кругом марш. Раз, два. Так заветные слова повторяем без стыда. Я звезда! Я звезда! Простите, я вас прервала. Я вот косбенд свой собрала. Пардон, я что,
оглохла малость? Или вам тоже показалось? Что сей природный инцидент решила свой создать Козбен? Найти бы аниме, но нет в конкретном жанре четких знаний. Есть только список пожеланий. Так, чтоб бунта избежать снизов, потешим этих дураков. Вот диск, заветные слова, от сердца отняла едва. Хочу я вас благословить, и можешь не благодарить. Беги к друзьям, потом узнай, что это аниме хентай! Раз все с костюмами путем, мы репетировать начнем. Эй, босс, у нас возник вопрос. Зачем ты нам хентай принес? А че хентай? Хентай фигня. Косплей, но только без меня. Сценарий я писала лично, и в сценке будет все прилично. Итак, два царства были, тьмы и света, разделены плитой завета. Злодеи мы плиту разбили. И в царствах войны расплодили, и свет пошел войной на тьму, но проиграл, попал в тюрьму. Вы спросите, кто деву спас, а тут совсем другой рассказ. Астрал, злодеев победитель, девиц коварный искуситель. Терпеть я не в силах, отстань же, злодей. Мне холодно, рыцарь, меня ты согрей. Бойся, красотка, врага порублю, а после сражения тебя полюблю. О-о-о, рыцарь наш удал. О-о-о, девушку обнял. О-о-о, их глаза горят. А потом разбрат. О, воин прекрасный, я тоже одна. Мне холодно, милый, согрей же меня. Наш рыцарь боится, какой же позор. Тогда на спасение придет каскадер. О-о-о, рыцарь наш удал. О-о-о, девушку обнял. О-о-о, их глаза горят. О-о-о, а потом разбрат. Ты подлец, я невеста твоя. Ты забыл, ты, гаденыш, меня с целой толпой изменил. Эй, распутник, я думала, ты холостой. Ты кобель, я хотела твоей стать женой. О-о-о, рыцарь наш удал. О-о-о, девушку обнял. О-о-о, дослушал молодец. О-о-о, сказочке конец. Вам о содеянном не жаль? Нет! Тогда вперед на фестиваль! Да! Не чувствую ни рук, ни ног. Ну, хоть бы кто-нибудь помог. Вау, настоящий фестиваль! О, боги, я сюда попал. У нас костюмы просто класс! Вон как таращится на нас! Смотри, кто здесь! Я их узнала! Берите сумки, вы, нахалы! Вы что, сбежать от нас хотели? И что вы на себя надели? Вам мы не станем помогать! Мы сами будем выступать! Скажите мне, какой дебил вот их в программу пропустил? Голубышка, ты не понимаешь, что дружбой с ними унижаешь ты наш Козбен, да и себя. Поверь, я говорю, любя. На сцену полезь, крошка, путь непростой. Раз хочешь играть, научись выживать. На спину воткнет мне один так другой. И если наглость эту ты имеешь, то проскочишь без труда. Ты звезда. А если не пробьем и не
на сцену, их не выпускать. Ты дверь будешь охранять. Эй, чего носы вы опустили? Мы неплохой командой были. Да, конечно! Тогда сперва спасем мы босса. Мы все готовы, без вопросов. Да! Нам только нужно снять охрану. Я с этим в драку лезть не стану. Постойте, у меня идея. Нейтрализую я злодея. Мужчина, тут окно открыто, а ветер дует так сердито. Ты источаешь жар огня, мне холодно, согрей меня. Рыцарь наш удал. Девушку снял. И глаза горят. А потом разбрах. Ну что, усвоила урок? Надеюсь, всем пойдет он впрок. Не стоит гнаться за мечтой. Мне никогда не стать звездой. Козбенд, мадам Ури, злобная фури! Приветствуем! Какая дивная луна, и ночь надеждою полна! Прощай, прощай, жестокий мир! Зачем я пил этот кефир? Уэ! Не покидай, любимый мой! Ужель не свидимся с тобой? Эй, босс, мы тут к тебе пришли! Все здесь? Ага! С ума сошли? Мы не хотим, чтоб ты сдалась! С тебя надежда началась! Но почему? Ради чего? Лишь для косплея одного? А может, ради тех моментов? Улыбок и аплодисментов. Ради сценариев безумных. И ради репетиций шумных. Костюмов и ночей бессонных. ДК, гримерок захламленных. Ради того, что всем важней. Ради тепла в кругу друзей. Я, в общем, парень простой, но был охвачен мечтой. Хотел косплеером стать. О том, что в клуб попаду и что друзей здесь найду, я не могла и мечтать. Постойте! Друзья, отбросим все понты! Не надо! Скажи, о чем мечтаешь ты? Уродцы! Кричи, коль в сердце нет тепла! Мне холодно, заветные слова! Пусть мы разные, не важно, надо в сердце стать отважным. Следуй за мечтою, и не надо быть звездою. Есть желание, действуй смело. У нас душа, не только тело. Мы шаблон игры разрушим. Нам другой косплей не нужен.